Seriously? Я попробую сделать 2 критики в одном видео. Интересно, как это получится. Итак, на очереди Dash-san. То могу сразу же сказать, шапка слишком велика. Чтобы больше такого не повторилось, используй вот эту штучку. Ну или, проще говоря, шаблон для шапки. Наушники, хватит шипеть. Так, первое видео. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I am the sun. You know you need me and you might get burned. If you take too much, don't get addicted, cause I'm gonna fade you like that rush. Is that blood on me or blush? So what? You know I'm not a saint, but I can make you pray. So get down on your knees, give me a reason I should stay. Trapped inside this madness, I know you wanna have this, so I can take advantage. Savage, savage. When you touch me, you take me to heaven. When you hold me, my body's a weapon. If you think that you can save me, break me down and tame me, here's your chance to do some damage. Savage. I am the tide. I know you're drowning. You're on the ride. Be careful who you trust. Don't get it twisted, cause I could be really into us, or I can leave you just because. You know I'm not a saint, but I can make you pay. So get down on your knees, give me a reason I should stay. Trapped inside this madness, I know you wanna have this, so I can take advantage. Savage. Savage. When you touch me, you take me to heaven. When you hold me, my body's a weapon. If you think that you can save me, break me down and tame me, here's your chance to do some damage. Savage. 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 I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Монтаж неплохой. Кстати, можно было в конце сделать то, что мама пришла просить прощения. Монтаж 11 из 12. Слезы, в принципе, можно было обработать. Но это чисто моя придирка. По имени тебя можно найти. Отдельный плюсик. Итак, с этим каналом я закончила. Следующий канал. Крейзи котенок. Перед началом, конечно, хочется сказать, чтобы ты сделала оформление и обложки для видео. А обычно люди не заходят на такие каналы, где нету оформления и обложек. Давайте посмотрим первое видео. Я решила попробовать себя в чем-то новом. Я решила сделать критику на неформала. Начинаем просмотр.
показать, как я умею рисовать. Итак, давайте начнем наш рисунок карандашом. Вы мне не верили, а я вам сейчас всем своим хейтерам докажу, что я умею очень красиво рисовать. Сейчас мы нарисуем рисунок персонажа Качела на листке бумаги карандашом. Так, Мистика. Что? рисовать. Конечно, очень сложно рисовать одной рукой и снимать, снимать камерой. Еще при этом разговаривать и все объяснять вам, но так как я профессионал, я ходил в художку, в художественную школу, то для меня это будет проще простого. И попрошу всех хейтеров, кто писал мне всякие гадости, перестать мне завидовать, то, что вы не умеете рисовать. Это не значит, что все люди на планете плохо рисуют и раздут чужие обработки. Так, теперь давайте нарисуем прическу, проводим линии, длинные линии волос, челочку рисуем. Говорю сразу, я очень давно не рисовал, поэтому может получиться немножечко некрасиво, но в итоге, ну, мы с вами посмотрим на результат. Так, рисуем волосики рисуем. Ага, почти дорисовали. Просто продолжаем смотреть. Ушки. Очень мимимишные ушки. Я люблю ушки. Так, продолжаем наш офигенный рисунок карандашом. Хочу сказать то, что еще раз хочу сказать хейтерам, пожалуйста, перестаньте меня обзывать. Что вы говорите, что я взял чужие обработки? Что еще что-то? Вот как я сейчас, что я сейчас такого делаю? Как я сейчас могу обмануть, я уже специально для вас, хейтерам, снимаю отдельное видео, где я рисую прямо сейчас. Вот. Как я здесь могу набрать новую хватит, уже реально выдумываю, уже правда, вы просто придумываете все против меня. Конечно, спасибо моим подписчикам, которые верят мне, спасибо вам большое. Очень приятно, что он меня поддерживает и не пишет всякие гадости, верит мне, то, что я умею рисовать. Спасибо вам большое, да. Может, для вас что-нибудь рисую. Так, теперь давайте рисуем шею. Как он может так быстро рисовать? Скажите мне, пожалуйста. Ну, странность. Когда он только начинал записывать, у него был карандаш рыжий, а потом он стал белый. Ну, надеюсь, вам этот ролик понравился. Всем пока. Итак, начинаю говорить ошибки. Первое — это водяные знаки. Если нужно взять видео из YouTube, можно просто его скачать. Сейчас покажу как.
Чтобы не было знака Кинмастера или Кайнмастер, все по-разному называют. Качай Кинмастер Про. Как-то так. Чтобы не было знака Кинмастера или Кайнмастер, все по-разному называют. Качай Кинмастер Про. Если будут какие-нибудь вопросы, напишите, я постараюсь ответить. Итак, с вами была Лера Леси. Всем удачи и пока.